нагревательный элемент. Нагревательный элемент можно оставить. В принципе, мне надо сейчас отсоединить только кабеля, убрать этот кабель, который выходит вот отсюда сбоку. Теперь надо будет снять вот эти тены внутри. Также их не будет использоваться. Так, питание на нагревательный элемент откинул. Здесь еще есть датчик. Не датчик, регулятор. Его тоже отключаем. Все, этот кабель можно вытаскивать с гофрой. Отключил вот эти нагревательные элементы. Вот, кабель шел отсюда и до клемника. Убрал его. Здесь он сидел вот на вот этих контактах, черный с белым. Его тоже нужно демонтировать. Вот он, фишка эта.